Давайте про коррозию. ШХ-15. Хорошая углеродистая сталь, которая, конечно же, у тебя заржавеет, если ты не будешь придерживаться нескольких простых правил. У меня очень много инструмента из углеродистой стали, и ничего не ржавеет в абсолютно разных условиях. Вот, например, топор скопа. Бывал в лесных походах, в том числе на Ладоге, где очень агрессивная среда для железяки. Как видно, жив пацан. Итак, ветошь. Супер важная вещь, которая много места в кармане не займет. Влага есть как и в воздухе, так и в свежей древесине. Поработал, протри инструмент, даже если влаги чуть-чуть. Можем зачехлять только сухой топор. Ведь чехол, наша задача всегда его держать сухим. Не надо его бросать где попало. Я надеюсь, ты рубишь не в одних плавках на шашлыках, и у тебя есть штаны или куртка с карманом. Спрячь туда, бонусом еще и не потеряешь, как это обычно с тобой бывает. Кожаный чехол очень хорошо набирает влагу на природе, даже если ты его аккуратно положил на пенек. Влажный чехол 100% нанесет урон твоему топору. Не оставляй топор воткнутым в древесину, особенно на ночь. Тут все логично, влага древесины сделает свое дело. Переноска, транспортировка. Конечно, очень модно цеплять топор снаружи рюкзака и показывать всем, какой ты Рэмбо. Но если сильная влага или вообще дождь, не дури, убирай топор внутрь рюкзака или в сумку для переноски. Если ты вдруг вернулся домой из леса, почисть инструмент, желательно сразу же. Я вот иногда чищу спустя недели 2 после похода и норм. Если это налипшая смола, раствори скипидарчиком. Он, кстати, и легкую ржу зачистит. Ну и, конечно же, не храни свой топор в местах с переменной влажностью. Будь то багажник или балкон в межсезонье, когда за один день может быть как минус, так и плюс за окном. Всем удачи, выгуливайте инструменты почаще.